Человеку тут на гранте меняем всю трассу. Вот. Но суть не в этом. Просто хочу обратиться к продавцам запчастей. То ли они под кайфом, то ли они издеваются, то ли сами не понимают ни хера. Продали весь комплект в одном магазине. Вот тут идет вот такое крепление. Ну как можно было отдать вот такое крепление в комплекте? Ну вы чё? Под спайсом что ли или что? Вот комплект. Человек купил все в одном магазине. А вот дали ему вот такое крепление.